Всім привіт! Це проходження гри. Зараз я забув, як вона називається. Super Bear Adventure. Зараз ми будемо на її проходити. Е я вибачаюся, що не заново буду в неї приходити, але почнемо заново. Все. Е Сохранні Б. Не жмовке. Начало. А ми можемо якось. По-другому, по-другому, По да, все. На протяжении веков существовали королевства, Существовало королевство, где существа жили в мире под э, правлением дина династии пчел. Королева Беатриса, э, пчелиная королева, была любимой правительницей. Она была справедливой и всем ценимой. Баланс между всеми существами был идеальным <coughs> до тех пор, пока пчелы не стали производить другой вид меда в улье. Э, вскоре после этого э, этот новый вкус и фи этот фиолетовый цвет полюбился полюбились <coughs> всем. Э, к сожалению, существа, которые употребили его э, вскоре вскоре начали сходить с ума и атаковать своих друзей как неразу неразумные животные. Никто не знает, почему пчелы начали сеять хаос э, в своем собственном королевстве. и Его жители были слишком слабы, чтобы дать опор. Вскоре пчелы поняли, что Медведи э, мистическим образом были невосприимчивы к фиолетовому меду. Это со сопротивление вызвало их э, потери. Пчелы совершили набег, набег э, на, медве на медвежью деревню и заключили их в тюрьме в тюрьму, чтобы предотвратить любое восстание. К счастью, одному медведю удалось избежать нападения, Но теперь судьба народа на него на его плечах. Миру нужен, роль, герой. А э, тот, кто установит баланс, тот, тот, кто покончит с этим фиолетовым бедствием. Искусешь наш барин. Панали, мы не сподобалось. Жалко, що на російський, але нормально. Ось я, мішка Барін. Ми починаємо. Я вже гуляти буду. Погнали. Так, щоб бити нам... Ось, бачите кнопочку Б. Ми не нажимаємо, він його лупить. А ще, якщо ми... Не І Якщо ми зараз... Нажмаємо спочатку Пригнути То дивіться. А потім Б. То одразу не получить. Полетить. Аналі, короче. Ну, так, на Б. Щоб, щоб то проплити. Тепер на А. Випригуємо. Щоб взяти блок, нам треба нажати на Б. Погнали! Мне даже <свист> очень О, это нам завж завжди будет помогать. Э, эй, барин, вот ты где. Пчелы атаковали деревню и всех сх схватили. Мне не удалось э, спрятаться, когда они прибыли. Ты просто спал. Избежать нашествия. Сдремнул э, подальше от деревни. Это очень по-твоему. В любом случае мы должны объединиться, чтобы освободить наших друзей. Я могу дать тебе пару советов о, о, скрес, о Бэкпакеры, как я много знаю о королевствах. Я видела, как вчера несут медведей в Черепаху город. Нам нужно вначале сходить туда как счастью, как счастью для нас платформа, которая ведет туда, э, все еще работает. Пойдем. Затем мы можем пойти в снежную долину. А затем исследовать домическую пустыню. Супер Бер Мне уже подобается, он тоже подобается. И вот мы такие прикольные мешкань. Мешкань буду называть. А. Студка Ладно, погнали. <свист> Ташечки. Спидра. <свист> а, а, сначала мы исследуем всю локацию. Ой. Случилось. Мне не Что? А, на, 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 на. А. А все можно, можно найти туда. Помали, помали. Давай, футбол, бам! Э. Так, что видите, что там? Еще не прочу, ну ладно. А где он? Алло. А, -а, а, вы поняли, нам нужно сначала вызвать сейчас легко. <свист> Ой, ну, э -э -э, я туда не хочу. Ладно, придется три. Канали. Сейчас же, да? Так, мама, пошла из-за тоже. А, щика. Черепопоград, э, Черепопоград э, был прекрасным местом до недавних событий. Попробуй поговорить с черепахами, черепахами, э, чтобы собрать информацию о деревне. Некоторые черепахи были заражены фиолетовым медом. Постерегайте их. Подозрительные звуки были слышны рядом с этим колодцем. Нам стоит его проверить. Фонарь. Першим делом я дам собирать монеточки, конечно. Сейчас я поговорю с черепашками. Ну, я цей весь сюжет, я його не слухав. Э... Нічого ну, тут там, ну, читал... не читав, нічого я читал. Було прикольно, что тут сейчас звучка была. Э... В цій воді здесь прикольні... Ну, даже два. Два прикольних таких <мес> места. Я думаю, вы уже видите, где он есть. Он прямо на него показывает в центре экрана. Я думаю, догадаешься, где... вы догадусь, где он. А, так. У него панцирь прикольный. А, ладно, давай. Жители были счастливы до, этого, до, того, как пчелы начали делать этот фиолетовый мед. Садишься. К счастью, в этой части деревни нет фиолетового в верхней части деревни э, фиолетового меда. Мы опустили лестницу, чтобы не, не, спускать сюда зараженных черепах. Ну, я целый Просто, типа, тут такая физика, просто, типа, на ну, лестницу все рычаг, чтобы не активировать. Просто на ней опустить, и вы сюда не будете заходить. Это же, ну, бред. жители были. А, это может туда были. Идем до тебя. Чи на до тебя, до кого я это, там ходил. Где это был мужичок? Mm -hmm. Mm -hmm. Там, где он рассказывал, что под водой. О, а ты нам что нибудь можешь сказать? Я с тех пор, как папа съел этот странный фиолетовый мед, он стал очень сильным, ты должен его спасти. Братан, ты что? Братан! Як мне тебя жалко! Ты что? ты як? я? Я расстроился. Вот такие же, типа. Посмотри-ка, еще один бигфакер. Э, как и мы. Ага. Добро. Я так могу так быстро, так? ладно. Отшельник рассказывал истории о углубленной пещере где-то в озере, прежде чем его забрали пчелы. Погнали! Так, сначала трава. Сейчас пособираем хм. меточки. Давай-давай-давай-давай. <плес> Сальтуха. <плес> Каждый раз и... О, там, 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 там штучка есть, такая прикольная. Тут их а, две ти пещеры. Ось одна из них. Сначала мы пойдем в ту. Они, справді, ну, они не связаны, на счастье. Было бы, ну, не очень интересно. І знаходиться вона як завжди, под... от заводопа. Ось вона. Але як вона ж вона просто не затікає? Чекайте. А, вона з головно. Фаналі! Явісь, мікрофон записується. Фаналі сюди. Сюди Не знаю, можу спробувати це ось і перші мішки. Можешь спробувати зробити це на PlayStation? Вони <связывая> е... PlayStation, вибачаюсь. Реклама пройшла. Дуже быстро. <плес> Ой, э! е! <плес> Ти чого? Ти <плес> зараз уберуть мені менюшку, там не знімаю. наверх. Ну, так, она поднимает. Вот здесь черепаки, дивите воно і бедно маме. Почему она выйдет, а я такий. Перешли в другу комнату, бо там надо было маме, короче. Дейти, дайте. Давай! Ще один, знаєш, де сюжет. А ще якщо на нього прийме, то він теж помре. А так можна, так можна, почекайте. Почекайте, чекайте, чекайте, чекайте. Да блин, не перелітає.

дуже-дуже Будем Будемо да. продовжувати наступній частині. Всім пока